случай на ипподроме. Давай! армии, так как меня бы два года-то не было в том году еще. Не... лезвие, какое хорошее, потрогай. У меня дома много ножей, не надо. Поп... Купи нож. Хорошо, хорошо, вы такой молодец. Сколько? 50 тысяч. Возьмите, пожалуйста, вот. На, забирай нож, хороший, пригодится. Ладно, я пошел. А ну, стой! Это мои пятьдесят тысяч рублей. Брат! Это несерьезно. Купи Парк. Дорогой, ну мы же с тобой влюбленная пара, да? Давай вот как в старых фильмах на лавочку присядем, давай. Ты нормальная вообще. <с тут полпарка мои знакомых ходят. Тут все ходят. Привет. Все тут такие ходят, да? И мы тут с тобой сидим. Пойми, никто не должен знать, что я нежный. поцелуемся. Давай, давай. Я повторяю. Никто не должен знать, что я нежный. Совсем недавно Барак Обама получил Нобелевскую премию, и Владимир Вольфович Жириновский поспешил записать для него видеообращение. Обама! Америки придумали кризис. Правильно, тебе же деньги не нужны, ты же с Отдай на Маляску! мы тебе бусики подарим. Или зеркальце, что тебе нужнее? Америка, страна без культуры. Что за праздники у вас? Хэллоуин, праздник страха. Носитесь со своими тыквами, Тебя интересует вопрос, что со мной рядом делает Джордж? Его поступки всегда ограничились безумием, поэтому его приняли в ЛДПР. Итак, я приветствую вас, и я первый в России врач танцола. И сегодня я покажу вам все типы танцоров на всех танцполах России. Поехали! Итак, сейчас тип номер один. На первый взгляд может показаться, что ему плохо и нужны таблетки. Но нет, у него есть свои, и ему хорошо. А этот экземпляр я бы назвал «Девушка лотерея». Сзади совершенно непонятно, какая угроза нас подстерегает. Но тут и со спины не все ясно. Итак, следующий тип, я бы сказал, типок. Болезнь, захватившая все танцполы России. Типтоник, никто не умеет, но все стараются. И наконец мой любимый тип, это свадебный танцор. У него всего лишь одна особенность. Впрочем, сами поймете, какая. таможни. Смотрим. Алло, -а -а, российская таможня, здравствуйте! Привет! Российская таможня! Че в сумке? Полотенце. Так бывает. Сотовый телефон. Смотрите. Классно вообще. Классно с пацанами зависаем. Надо позвонить Андрей. Восемь. Девять. 수고 <susurra> Отзыв. Казах в метро, смотрим. Знакомиться с девушкой, смотрим. Так, ну что ж, на кабаре Тара хорошая, замечательная. М -м -м. Так, ну-ка, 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 цвет, цвет насыщенный, цвет насыщенный аромат, аромат терпкий, терпкий аромат. Урожай какого года? 89-го. Ну что ж, хороший год, хороший урожай, да. Угу. А выдержка сколько лет? 16 лет. <связывая> Больше не выдержала просто <связывая>